По ночам звучит надрывный кашель. Старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Письма были только очень редко, и она, не замечая нас, все ходила и шептала: детки, вам ко мне собраться хоть бы раз. Ваша мать согнулась, посидела. Что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у этого стола. Вы под этот стол пешком ходили, раньше пели песни до зари, а теперь разъехались, уплыли, улетели, вот и собери. Заболела мать, и той же ночью телеграф не уставал кричать: дети, срочно, только очень срочно приезжайте, заболела мать. Из Одессы, Таллина и Гарки, отложив до времени дела, дети собрались, да только жалко, у постели они у стола. Гладили морщинистые руки мягкую серебряную прядь. Для чего же дали вы разлуки так надолго между вами стать? Мать ждала вас в дождь и в снегопады, в жаркие бессонницы ночей. Разве горя дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас к скорым поездам?